Яке співвідношення в твоєму гардеробі вітчизняних дизайнерів і всесвітньо відомих західних? Наверное, все-таки больше наших. Так как я действительно очень много хожу на какие-то презентации, концерты и прочее, прочее, то мне, конечно, всегда нужно очень много одежды. Я открываю свой шкаф и понимаю, что у меня столько одежды, но нечего одеть. Поэтому больше наших. Ты не тих тех девчат, что глянцевый журнал, бачать сумку, сукню всесвітньо відомого дизайнера, и ты не хочешь броня, хочешь броня витчизняного дизайнера. Тут возникает вопрос цены. Я смотрю на цены. И, конечно, когда. я понимаю, что эта вещь очень мне нравится. Мне очень нравилась, знаешь, такая была ограниченная коллекция Шанель сумочка. Она такая маленькая, разноцветная. Но она стоила три тысячи с половиной евро. Я подумала, что сколько всего прекрасного могу купить себе за эти деньги. Поэтому я отказалась от нее. То есть я могу себе сказать стоп, если это очень дорого. А сейчас а сейчас я, я могу сказать тебе стоп два раза чаще, потому что я понимаю, что очень нескромно сейчас носить такие вещи. Ну вот, есть у меня такое вот ощущение, я не знаю, с чем это связано. Но, ну, возможно, с ситуацией в стране, но мне сейчас как-то некомфортно одевать экстремально дорогие вещи. давно было великое мусульманское свято, Курбан Байрам. Я знаю, что ты святкувала, святкувала у Киеве. Утром э, все ходят в мечеть, а после обеда э, все ели плов, манты, шурпу. Мы общаемся. ми танцювали, ми пілі кримськотатарські пісні. Ох, я не знаю, це все рано як побувати дома. Зовсім нещодавно на весіллі столичного ресторатора Дмитра Борисова ти зловила весільний букет. Тобто, джамало, коли весілля твоє, коли ми будемо гуляти на великому кримсько-татарському весіллі. Дай бог, дай бог, обязательно будем гулять. Да, неожиданно было, но очень была прекрасная свадьба. Я давно знаю Диму. Ты знаешь, что он мне открыл, как он сказал, даже страшно звучит, пожизненный абонемент в его ресторанах. В его ресторанах я питаюсь бесплатно. То есть это такая экономия. Это он придумал еще пять лет назад, когда я приехала после новой волны. Говорит, знаешь, у меня сейчас денег нет, а чем я тебя могу поддержать? Я тебя могу покормить. Я вначале удивилась, даже немножко испугалась, думаю, ну как-то странно звучит этот мужчины. знаешь, приходи, я тебя буду кормить. Вот. А потом действительно это так все ну, оправдалось, и э, мне приятно, что сейчас у него семья, и я была даже на свадьбе и словила даже букет.